Друзья, всем привет! Итак, приехал ко мне Golf Plus на базе пятого поколения 9TD 2006 года выпуска. И приехал он ко мне с какой проблемой, значит, у человека загорелась на щитке сажевый фильтр, спиралька, чек, и машина потеряла мощность. Я машину запустил, подключил сканер, написал ошибку, что сажевый фильтр полностью переполнен. Вот, сопротивление противодавление было на, это, на холостых оборотах 55 милибар, а норма это где-то там 2,55, 5,1 это где-то в пределах нормы сопротивления. А 55, грубо говоря, в 10 раз превышает на холостом ходу, Если что в езде и уже эти ошибки не получается не устранить, нет, Но самое другое, на что обратите внимание, когда даешь газу, мотор работает ненормально, то есть неприятный звук, который вы в видео видите. Ну, естественно, стал вопрос, я человеку говорю, что на машине пробега 209 тысяч, как бы рановато для сажевого фильтра, потому что на этих моторах, если, в принципе, все исправно ходят нормально, вот, И, что причина, скорее всего, то, что я вижу по звуку, это протертый, видимо, компенсатор где-то на каком-то цилиндре, протирается компенсатор, издается звук определенный, уже у вас клапаны просто-напросто просто полностью не открывается из-за того, что у вас нету нормальной на нормального давления хода клапана из-за продырального компенсатора, у вас получается недостаток воздуха в цилиндрах, который за собой образует, естественно, этот, повышенное образование сажи. И, естественно, что причина, по которой произошло переполнение сажа фильтра, видимо, связана с тем, что просто-напросто ненормальная работа наполнения воздухом цилиндров и интенсивное образование нагара в сажевом фильтре. Значит, мы с человеком дарились, как? Он говорит, да, что можно делать с сажевым фильтром, что можно сделать этим. Я человеку объяснял, что для начала начнем с того, что надо устранить причину по мотору, то есть вылечить мотор, убрать эту неисправность, разобраться, посмотреть, в чем ли причина. И уже после этого надо будет уже перейти к сажевому фильтру, посмотреть его, получится ли пропалить его, снимать мыть или прочее. В общем, на этом мы решили. Значит, мотор я клапанную крышку вскрыл. Ну и диагноз товарищ Алахов подтвердился, снял я этот, видно было распредвал сильно порисованный, и когда уже я снял, снимал коромысла, еще увидел выпала заглушка, есть у меня проблема по болячке этих моторов выпадание заглушек со всей коромысел, у нас форсунок выпавшая заглушка одна была уже, то есть тоже проблема и когда уже я снял распредвал, значит, уже было видно по состоянию, что компенсаторы там были два конкретно дырявых, и остальные были там примяты и прочее. Распредвал, значит, были царапины на кулачках, которые надавливают на ролики, на форсунок Не знаю, чем они вызваны, ролики, в принципе, все в идеальном состоянии. Что с ними кто делал, мне непонятно. Ну, естественно, кулачки, которые работали по продырявым компенсаторам, уже там имели форму слизану округлую, и поэтому вопрос по замене распредвала и компенсатора уже стоял, понятно, что на повестке дня. Значит, порядок работы какой? Значит, я разобрал верх, э открутил ремень, э открутил распредвал, значит, с распредвала вам надо будет э снимать э это кольцо стопорное, не стопорное кольцо, извиняюсь. Ступицу надо будет снимать с распредвала, она на конусе сидит. Метод ее откручивания какой? У меня есть там болт от коленвала один специальный, нанес гайку как шейку. Я прикручиваю в распредвал, вкручиваю. И одеваю шестерню и три болта шестерни. Получается, когда я их накручиваю, шестерня упирается в шляпку этого болта и стягивает с себя вот эту ступицу распредвала. То есть это можно сделать, вы видео видите, я это снимаю на уже снятом распредвале. На машине то же самое так делаю, таким же методом. Поэтому имейте в виду, для того, чтобы не мучились, не просто не повредили эту ступицу, поскольку на ней считывающее кольцо. резьбу под шестерню распредвала, поэтому это надо делать деликатно, аккуратно и таким только способом. Значит, распредвал, в предыдущих моторах я делал, мне удавалось находить бушные распредвалы, сейчас я покинулся, не нашел дело в том, что с и 1.9 которые идут и с сажевиком это BLS моторы, BMM 2 литра 8 клапаны, на них свой идет распредвал у него немножко иначе сделаны кулачки из-за того, что там фазы немного по другому работают для сажевого фильтра поэтому с обычного 1.9 и 2 распредвал не подойдет, номера деталей для этого мотора BLS я укажу в списке к к видео, в описании к видео. Поэтому имейте в виду, если будете искать распредвал, то ищите тот, что нужно. Распредвал я решил взять по фирме БГА. В принципе, читал более-менее там отзывы, говорят, вроде цепи ходит. И этот, на Кольбеншмидт я слышал нарекания не одно, на Ину я слышал нарекания тоже не одно. Со знакомым разговаривал, ставят распредвалы Барсегунг. Ну, решил попробовать БГА, посмотрим, как будет ходить. Машина, в принципе, будет у меня дальние... в дальнейшем обслуживаться, поэтому будет все видно. Заказал компенсаторы туда Ина, которые подороже с черной этой азотацией, цементацией поверхности вот этой под кулачки. Вот, заказаю новые вкладыши распредвала, заказаю новые болты М6, Фэби их делает заменители, крышек распредвала, на моторе 209 тысяч пробега, на 129 тысячах менялся ремень ГРМ 90 тысяч назад, я заказал туда по конте комплект ГРМ, это ремень, два ролика и помпа, вот, и уже одним махом, раз было все снято, значит, я заказал 4 комплекта насос-форсунок, резинок, уплотнений. Видео по снятию насос-форсунок, по замене резинок у меня подробные есть, я вам оставлю описание, я не буду на них останавливаться. Вот, значит, я решил разобраться сейчас с верхней частью. Вытащил старые компенсаторы в мусорку, поставил новые компенсаторы, поставил новые вкладыши, поставил распредвал, прикрутил крышки. Я перепаковал насос форсунки, поставлял, чтобы позакрыть отверстия. Все там, естественно, обезжирил, почистил, смазал как надо, поприкручивал. И дальше уже Друзья, один немаловажный момент перед установкой распредвала. Коленвал я и распредвал выставил по меткам для, этого, для установки. Но потом, когда я уже снял распредвал, я коленвал чуть-чуть отверну против стрелки назад, чтобы увести поршни. Потому что вы, когда будете ставить распредвал, вы не факт, что попадете четко в метку, грубо говоря, в МТ распредвала. Поэтому распредвал, дабы у вас нажатые кулачки и нажатый клапан не уперся в поршень, вы уводите немножко поршни вниз, чтобы у вас вот эти СВМТ ушли и все поршни стали немножко ниже э, верхней мертвой точки. Вот, и для безопасности. Потом я уже выставил распредвал, Естественно, я поставил новый сальник распредвала, прикрутил назад ступицу, выставил по штифту уже накинул шестерню по штифту выставил метку распредвала и уже потом уже перешел, приступил к замене ГРМ. Там уже откручивается подушка, снимается ролик, снимается там откручивается помпа, сливается тосол. То есть, в принципе, там процедура более-менее такая простая. Значит, имейте в виду, для шестерни коленвала там есть две, два фиксатора, два вида. Вот, один где идет стрелочка, указывает на прорез нижней шестерни коленвала а есть где стрелочка идет указывает на зуб вот те моторы которые вот это блс bmm там идет стрелочка указывает на прорезь и одевается этот приспособа она не сверху одевается, в зубе не попадете. Она должна с торца зайти, посмотрите, чтобы она по всем зубам, зубьям легла четко, четко во все зубья легла. Потому что вы сверху все будете ставить, она не залезет нормально. Там зубья сделаны немного хитрым способом. В некоторые зубья больше сделан разрыв, чтобы при натяжке ремня, когда он растягивается, чтобы он не, не резал ремень. Вот, поэтому имейте в виду при использовании приспособлений, которые у вас, где у вас стоит риска на шестерне. Вот, и Выставил я распредвал пометки, выставил коленвал пометки, поменял помпу, поставил новый ремень. И еще одним махом, друзья, что я сделал. Значит, вверх у меня был собранный распредвал, вставлен насос форсунки. карамысла, как я уже сказал, выпало из одного заглушка. Я заглушки эти все повысверлил. Алюминиевое видео у меня есть о болячке этих моторов. Как меня, эти заглушки подробно тоже в описании укажу. Я все заглушки поставил на оси карамысла, 4 штуки стальные поставил, накинул новый ремень ГРМ, поставил все по меткам, собрал и уже потом отрегулировал насос форсунки и прочее. И еще один немаловажный момент, частые подтекания у этих моторов масла, это с клапанной крышки прокладки, я ее тоже новую заказал и Сбоку стоит тандемный насос, тандемный насос, там идет металлическая прокладка, я ее снимаю, заказываю новую, я снял этот тандемный насос, прокладку новую, помазал этим таким жидким герметиком синим хиломаром, хорошо с двух сторон, обезжирил поверхность, поставил насос, и вот этот шина, которая идет на насос форсунки, значит, я ее отсоединил, естественно, все контакты форсуна форсунок, когда снимал. Я подогнул там везде контакты, потому что бывает такое, что со временем контакты прославляются, и начинается теряться этот э, ток, приходить на электромагниты, и машина может глохнуть и прочее. Поэтому всегда, когда эти работы провожу, подгинаю контакты. И шину эту там немножко подгинайте две скобы, в районе насос форсунок вытягиваете шину, как в видео видите, и у вас освобождается такая белая резиночка, которая уплотняет эту шину от масляного, этого, масляной полости подголовкой. Значит, эту шину я обрызгал, пластмассовую часть обезжирил, обмазал герметиком и поставил на место, прикрутил там два болта на этот, подголовку на 10, чтобы оттуда не текло масло. И то же самое, как я уже сказал, перепаковал боковой насос э -э, тандемный, э -э, топливный, вакуумный, вот все это назад поставил, значит отрегулировал на тех насос-форсунок, собрал все и прикрутил клапанную крышку, естественно, тоже я там все почистил, все крышки, все это аккуратно все сделано было для того, чтобы нигде никаких течей не было и э, все собрал обратно, ГРМ, залил тосол и завел все, мотор заработал как часики, теперь осталась дальше у нас проблема какая-то, с оживиком, значит гирлянда как горела, так и хрит и с оживиком, значит, друзья там идет борьба уже другого толка, значит, надо сделать так, чтобы устранить эту ошибку и произвести чистку этого, запустить регенерацию сажевого фильтра, попытаться. Значит, если эта регенерация удастся, то уже тогда можно будет как бы попытаться поездить и посмотреть, поскольку у нас причина то по какой забился сажевый фильтр устранена Мотор заработал как надо Остается только в принципе вот, Прожечь вот, этот сажевый фильтр этот. Ну это, о сажевом фильтре я сделаю Отдельный наверное, ролик Как это делать, обойти систему Когда у вас уже блокируется, ошибка не стирается вот, Чтобы не загонять в этом видео вот. Ну а по ремонту Значит по распредвалу Если у вас попадется машина с таким звуком С таким этим то Вы уже знаете что надо делать Болячка это связано, скорее всего, что, возможно, в годы производства этих моторов использовали еще компенсаторы обычные, тоже стали сейчас продаваться, потому что есть два вида компенсаторов, они там в полтора раза стоимость обычные с металлической поверхностью гладкой, есть вот эти черные, доцементированные, там усиленные компенсаторы. Вот, возможно, связано это с этим long life, с интервалом смены масла, когда машины новые покупались в Германии, меняли там по 30 тысяч, трудно мне сказать, но это проблема, хотя эти моторы очень Люблю, эта проблема характерная для того, что у них протираются компенсаторы, изнашиваются распредвалы. И как бы этот мотор, кстати метки стояли, все краски помечены, там менялся ГРМ на 129 тысячах в 2014 году. И я заметил, краска были помечены болты головки блока, то скорее всего видно уже в мотор кто-то лазил. Для чего, по какой причине, может быть был куплен другой мотор, собран, поставлен в этот, мотор, в этот, в этот автомобиль и пробег просто записали при замене ремня, который соответствовал пробегу машины. И это мне конечно остается загадкой. Но тем не менее мотор собран, я там все обмыл, почистил, собрал, Далее уже с оживиком я же говорю, у меня проблему побороть получилось, о которой расскажу в отдельном видео. Поэтому, если у вас какие-то есть вопросы по ремонту э, и замене распредвала, берите усиленные компенсаторы. Распредвал обязательно берите. Если вы, конечно, глушный найдете, это большая редкость найти нормальный, целый э, для вот этих моторов с оживиком, БЛС, БММ. Там еще какой-то, по-моему, есть мотор БДЖБ, по-моему, 1.9. Вот. Но подбирайте распредвалы. Если у вас машина оснащена оживиком, э, все детали покупайте те, которые соответствуют оригинальным номерам под ваш код двигатель, иначе просто-напросто этот. И с метками шестерника этого коленвала, значит, имейте в виду, что на моторах 1.9 TDI э, могут отличаться немножко шестерни, более старого образца более нового образца там в разных местах стоят метки, чтобы вы просто не ошиблись или не думали, что у вас приспособа не подходит. Вы должны подобрать то приспособление, которое у вас соответствует вашей шестерни распредвала, коленвала, извиняюсь. В принципе, сложного ничего нет. Делается все аккуратно, и, в принципе, все получилось, машина поехала, и я думаю, что человек будет ездить долго и счастливо. На этом у меня, друзья, все. Я всем желаю удачи в ремонтах. Всем пока и до следующих видео.